Все, мотор начали, да? Нет, мать, мы продолжаем, мы продолжаем вникать в слово. Сначала я помолюсь, а потом, пожалуйста, приготовьтесь слушать, потому что и я, когда говорю, я тоже учусь. Когда отсюда что-то Бог говорит, я тоже так же научаюсь вместе с вами. Мы все находимся в стадии ученичества. Это очень важно понимать. И чем больше ты будешь понимать, тем больше ты будешь получать откровения, и тем легче тебе будет идти за Богом, слышать Бога и жить. И ты увидишь, как жизнь будет налаживаться. Мы все в какой-то степени разбиты. Мы видим, как тяжело прорваться, да, как мы песни, мы побеждаем кровью Анса, Но как тяжело, как тьма, как она сгущается, как тяжело прорваться через все это. Мы это видим, как тяжело вырваться с родства, с земли, вот этого всего, как, что сделал Авраам. Порой очень сложно. Настолько дьявол севка держит нас, что мы не можем прорваться, мы не можем вырваться почему-то. Но нужно прилагать усилия. Вот сейчас вот в этих всех недельных главах, и в этой в том числе, вот тут об этом все написано. Хорошо. Благоценный Господь Бог наш, Владыка Вселенной, избравший нас из среды народов и даровавший нам Свою Тору. Благоценный Господь, дающий Тору. Записываем, что мы это... Третье, да, у нас уже по счету недельная глава. Мы вместе с Израилем вникаем в Слово, которое Бог дал всем то встал на путь Авраама, из Хака Якова. Хорошо, это у нас Брейшит или Бытие, 12 глава, 1 стих, по 17, 27 стих. Конечно, такая большая недельная глава, но очень-очень интересно. Все главы интересны, и главное, чтобы мы учились, и мы понимали, что Бог хочет конкретно нам, новозаветным верующим, что же Он хочет нам сказать в эти современные времена, что, что мы можем взять, то, что происходило там 3,5-4 тысячи лет назад. Но вы знаете, ничего под солнцем не меняется. Как тогда мы видим, вы будете читать, воевали, так и сейчас воюют Так же само нарушают межи ближнюю И так же само захватывают земли То что происходило и здесь И мы сейчас тут это будем разбирать Так называется она лех Как брат Богдан уже сказал Тут много разных интересных переводов И еще один из то что выходя Выходи еще есть такой Иди к своему призванию Бог каждого человека Дал меру талантов для того, чтобы он, он осуществил то призвание, в которое Бог в тебя вложил. У каждого человека есть призвание от Бога. Нету ни одного бездарного человека. У каждого есть талант. У каждого человека есть призвание. Поверьте. Другое дело, как это сделать и хотим ли мы это сделать, это уже другой вопрос. Но это все не очень просто. Еще раз говорю. Это то есть иди к своему призванию. Или еще, можно сказать, иди домой. Потому что в неделе Берешит, в Бытие 11 главе 2 стих, если вы внимательно уже читали, вы должны внимательно читать, где народ стал уходить с Востока. О чем это говорит? То есть люди, плодясь и размножаясь, уходя с Востока, они стали отдаляться от Бога. И там был такой немрод предводитель всего этого, и вот он такой уводил людей от Бога. Он был красивейший, говорят, оратор. Он очень мог хорошо говорить и так далее. Вот уходили люди с востока, поэтому здесь Лехлеха Бог говорит: "Иди домой". Я хочу, чтобы ты возвратился, откуда ты ушел. И Авраам со своим семейством тоже оказался в Уре Халдейском, то есть в Вавилоне. Он так же сам, а его семья ушла от Бога. И теперь Бог ищет того, кто все-таки еще помнит, что есть Бог. Он, кто помнит, что есть еще Творец. И он осматривал всю землю и нашел Авраама. Он увидел, что Авраам, он не, вы думаете, просто Авраам там ходил, там идол, поклонялся каким-то башкам и тут. Нет. О, там есть хорошие, но это мидраши. Как Аврааму было все это ненавистно, все это и поклонство. Он все это ненавидел. И Бог презрел на него. И открылся ему и сказал, лех лыха выходя, выходи иди ко мне, возвращайся на восток, то есть землю ханаанскую, которую я приготовил для тебя. И Авраам послушал, потому что Бог увидел, что он уже созрел, он уже готов выйти. И он выходит, он слушается Бога и выходит от родства, от земли, от всего вот этого идолопоклонства, это очень сложно. Я тут все понабрасывал, что такое выйти от родства, от земли и так далее. Из земли, То есть из земли, то есть это мы выходим от наших желаний, которые у нас у всех есть желания такие плотские, да? Вот Бог говорит, уходи этого, а Родина, потом от Родины уходи. Это есть то, к чему нас нам навязывали, это октябрят, это пионеры, комсом... и так далее, вот это все нав... вот этого всего уходи. Лично мне всегда это было чуждо, например. Все вот это вот все. Понимаете? И дальше от отца это вообще очень сложный момент от, от, от дома отца своего. То есть от... уйди от того, чему поклонялся Отец. Потому что многие говорят, ну, вот отец мой поклонялся вот этим каким-то башкам, и я буду им поклоняться. Нет, конечно. Ух, выходи. То, чему твой отец поклонялся, это не Бог. Это не Бог, это не я. Это какие-то башки, это какие-то идолы. Вот все вот эти моменты нужно проходить и делать, и выходить. И Бог хочет, чтобы мы так же само прилагали усилия. Вы знаете, я на неделе размышлял, вот, как это сделать, это очень тяжело. Вот мы читаем Слово Божие. И на, в нас, я так, ну посетило меня такое, как, вот как, как, чтобы я читал Слово, чтобы оно читало меня, чтобы мне было интересно. Для этого нужно, естественно, как Авраам, он ходил за Богом, и он что делал? Он строил жертвенники. Потому что без жертвы за Богом идти невозможно. Если ты не будешь жертвовать, если ты не будешь жертвовать своими какими-то желаниями плотскими, да, своими похотями, ты никогда не сможешь идти за Богом. И поэтому поначалу нужно это все оставлять, чтобы выйти и идти за Ним. То есть строим жертвы, Каждый на своем месте, в своей жизни. То есть я еще раз говорю, надо делать радикальные шаги, услышьте меня. Если вы не будете их делать, мы так и будем хромать на оба колена. Только радикальные решение твое. Только так ты можешь идти и уподобиться Аврааму. Так же самое, когда я сделал, поверьте, когда я сделал 25 лет назад, где у тебя было очень радикальное решение. По отношению к друзьям, подругам, понимаете? Это было очень радикально. Если ты не будешь так делать, ничего не получится. Почему Авраам еще раз устроил жертвенники? То есть он делал очень радикальные вещи. Очень радикальные. И вот Слово Божье, когда ты читаешь, если ты хочешь, чтобы оно действительно оживало в твоей жизни. Вот мне на неделю пришло такое понимание, что буквы в Слове Божьем – это сосуды. Каждая буква – это сосуд, который нужно наполнять. А как оно наполняется? Оно, Бог его хочет наполнить Духом Святым через меня. Только через меня, минуя меня, когда я беру слово, это эти сосуды, они не будут никогда наполнены. Только, а чтобы через меня шел Дух Святой и наполнял вот эти буквы, вот эти сосуды, мне надо исполняться. Страхом Божиим. И тогда я даю место Духу Святому, Он наполняет эти сосуды, и тогда буквы, они уже не смертоносные для меня. Почему смертоносные? Закон, мы боимся. Да потому что место Духа, Роха, душу мы не даем. Но когда ты даешь, когда ты наполняешь эти сосуды, тогда это все Тора, она оживает. И ты понимаешь, что она кишит жизнью, она кишит любовью, где Бог зовет меня к себе, где Бог хочет со мной общаться. Вот тогда, а так это будет смертоносно, Если ты просто берешь между делом, читаешь Слово Божье, то, конечно, это просто будет буква, придет религия, и ничего хорошего не будет. Только наполняйте сосуды Духом Святым, Через тебя. Опять же, ты должен быть таким сосудом, чтобы через тебя легко он шел и легко входил в это слово. И тогда оно оживает это слово. И ты тогда понимаешь, о чем здесь говорится. И тогда тебе не скучно с Богом. Понимаешь? Вот только так. По-другому не получится. И тогда оно живет. И ты видишь, что это не ветхое. Буква, а вечный завет. Это не Ветхий Завет, а вечный, который Бог заключал с Авраамом, с Искаком, Яком, с Давидом и так далее. И что мы видим? Что мы видим, что Авраам выходит? Он выходит и останавливается в Харане, да, вместе с отцом, своим фарой. У него там жена была, Сара, да, и племянник Ло. Вот они ушли. Умирает отец его Фара. И после этого он берет и поднимается в Харан. И Бог говорит, когда не стало отца, он был с отцом. Не знаю, судьбу отца я не знаю. Но он поднимается, то есть куда вырос Израиль. И он с чем поднимается? Он поднимается туда с людьми, с душами приобретенными. То есть Авраам, он там строил такие Ишивы, школы, где он и Сара проповедовали слово о едином Боге, а не на тех идолах, о которым поклонялись, допустим, там люди в Харане. И еще историческая справка. Почему он пошел туда? Потому что там жили потомки Шема. Потомки Шема. Ну, тот, кто знает, тот знает, о чем я говорю. То есть это сыное, старше Шем, Хам и Афе. Вот потомки Шема откуда произошел? Авраам, откуда произошел и дальше искать Яков и наш Ишо, из потомок Шема. То есть там в Коране были потомки Шема. И Авраам вместе с Сарой, они приобретали этих людей для Господа. Потому что это тоже были из его потомков, из его, ну, можно сказать, колена, колена Шемова. Да? Они именно жили там. Это историческая, ну как мы можем проверить, я ссылаюсь на наших мудрецов, которые так говорят, говорили. Говорят, ну так это или нет, а как это проверить? Ну историческая справка. Вот там были и они приобретали этих людей. Это был первый такой евангели... евангелист и так далее, проповедник Авраам и Сара. И Сара так же сама тоже несла о едином Творце. Распространяли и приобретали людей. Ну дальше история интересная, она разворачивается, то есть вроде бы он приходит уже в землю обетованную, и там начинается сильный голод. Тоже, казалось бы, да? Вроде послушайте Господь, почему голод, в чем проблема? Почему так происходит? И что мы видим? Интересная ситуация. Я вчера с Богданом делился, я вот хочу с вами поделиться то, что верю, Бог мне положил на сердце и открыл. Вот та ситуация, которую мы видим здесь. Бог говорит, благословляющий тебя, я благословлю. Вы все это должны уже знать, правильно? Кто будет благословлять Израиль? И именем, Бог говорит, твоим именем будут благословляться все племена земные. Не именем Божьим, а именем Авраама. К чему я это веду? Да, я как-то говорил на одном уже из шабатов, что Бог благословляет напрямую Израиль, а нас, верующих из других народов, через Израиль. И вот сейчас мы увидим, что здесь происходит. То есть в Ханаане, куда Авраам поднялся в Ханаан, там начался бог И он спускается в Месраим, то есть в Египет. И он, Египет это великая держава, он понимает, что люди там безбожники. Что они могут сделать с его женой? Поэтому он говорит, скажи ты, моя сестра, и так хорошо мне и тебе будет. Вот они так поступают, они так делают. И что происходит? Вы знаете, и происходит очень интересный момент. Когда фараону пожаловали, вот есть там пришли ребята с востока, да, у Авраама там красивая очень сестра. И он увидел ее, да, действительно, и он забирает ее себе, ну, такой, скажем, гарем, я не знаю, как он, ну, женой хотел, чтобы она стала его. И как он ее взял, приходит ему ночью Бог и наказывают сильными язвами. И фараона, и его дом. Слушайте очень внимательно, тут интересно очень. Очень сильные язвы. И потом фараон вызывает на ковер Авраама и говорит, слушай, в чем дело? Что ты не сказал, что это твоя жена? И смотрите, он отпускает жену и очень сильно благословляет Авраама, что Авраам выходит с Египта, весьма встает очень богатым человеком. И тут самое интересное. И когда фараон, то есть отпускает, естественно, Сару, потому что язва была ужасна, и у фараона и во всем его доме. Он отпускает его и после снабжает подарками, богатейшими подарками. Он становится весьма богат, Авраам с Сарой. И после этого Бог поражает Исаак. То есть, и по... И, и, то есть... И после этого он поражает его. Подожди, подожди. То есть, сейчас, сейчас, сейчас. Так, по-моему, Чем, э, Давайте назад отмотаем еще. еще раз. То есть в Бог, э, он, э, ну, за Сару, то есть приходит это и Он его благословляет то есть благословляет Авраам и отпускает его. Дальше. И что, э, что мы видим с этой истории, что я увидел, что я увидел, что Бог что, то есть он хотел поменять, помешать тем обетованиям, которые Бог возложил на Авраама, что именно от цару у тебя будет первенец, именно от цары, а, а, а фараон решил вмешаться в это и все это разломать, то, то, тот замысел Божий, который Бог сказал Аврааму, что именно отца у тебя родится, то фараон решил это поломать. Все эти обетования и за это Бог поражает его. Вот так вот. И за это он его поражает. Вот смотрите. Но он его благослов... но фараон ему дает подарки, он благословляет. Ну, как бы откупается от Авраама и Сары. Но что я здесь увидел? Я увидел тут интересный момент, что когда мы, то есть что благословение Бог вкладывает, когда он говорит, ⁇ благословлю тебя, то есть народ, если именем твои ⁇ в слово благословение, что Бог влаживает, он влажит, когда мы и на племенники начинаем помогать Израилю, не мешать, как фараон решил помешать, забрав Сару у него в себе хотел с жены. А наоборот, мы тем обетование, которое Бог положил на Израиль, чтобы эти обетования, они как можно быстрее свершились. И я должен, как никто из иноплеменников, поддерживать руки Израиля. А не просто его, ну, это хорошо по плоти, мы благословляем Израиле. есть такие э, миссии, э, э, Эванезер, допустим, церковные, есть такие миссии христианские. Но мы можем, и корабли дают, и много денег дают, но мы можем все это давать, это нормально, это хорошо, но при этом мы можем старать сторонки, когда евреев могут... Убивать, уничтожать, грабить, погром устраивать. И при этом мы можем стоять в стороне. Вот я о чем говорю. То есть настоящее благословение, если я хочу получить через Авраама, когда я наоборот, в то хочу, чтобы Израиль встал в свое призвание, чтобы убирать камни с народа его, чтобы выравнивать пути, чтобы быть указательным знаком для Израиля. Вот что Бог хочет. Не просто благословлять его по плоти. Этого, это да, это, этого не нужно оставлять. Но самое основное, что Бог хочет, чтобы мы на стали соработниками. И чтобы Израиль стал во главе тела Ишуа Мессии, чтобы Израиль стал во главе церкви. Вот что Бог хочет от нас. Вот. Господи, вырубил. Понимаете? Вот это Бог ждет от нас каждого на племеннике. чтобы мы помогали осуществить призвание Израиля, чтобы скиния Давида вот это, чтобы заделались трещины, и чтобы Израиль стал во главе церкви. Но нам не хочется, конечно. Пусть. Я много так, на разных был конференциях, где даже и ко мне подходили, слушай, ну что этот Израиль? Ну, Бог с нами сам с ними разберется. Не-не-не, mm -hmm. так не пойдет. Бог хочет, чтобы именно мы помогли Израилю войти в свое призвание. Чтобы мы были, как Шауль это делал, да? Как он говорил в своих посланиях. Вот это очень важно. Это очень важно. Ну что, Авраам он разбивал свои шатры, а где он их разбивал? Он не разбивал их, знаете, возле воды, там, возле реки. Он разбивал его на таких очень активных перекрестках, где были караван, где ходили караваны, где он мог нести Слово Божье. Поэтому он там и ставил, ставил эти самые свои шатры, чтобы нести Слово. То есть он не мог не говорить о едином Боге, и он очень много об этом говорил. Поэтому он приобретал в себе людей. Поэтому это очень важно. Очень важно это понимать и осознавать. Ну и тут еще момент обрезания. Момент обрезания тоже очень интересный. То есть Бог заповедал Аврааму обрезывать себя, всех его детей, то есть мальчиков всех нужно обрезать на восьмой день, но он обрезал вначале всех в любом возрасте, а потом кто будет рождаться на восьмой день обрезать. О чем это говорит? Обрезание говорит о том, что мы здесь должны вот здесь именно, это для вот этой жизни, для жизни земной, здесь на земле. Понимаете? И сначала, то есть обрезание нашей крайней плоти – это обрезание наших желаний, наших мыслей нехороших не и всего и всего. Вот это нужно обрезать. Если ты, то есть даешь место вот этому всему обрезать Богу, потом после этого Бог начинает обрезать твое сердце. Потому что все исходит из сердца. Наши помыслы, наши желания, наше вот это все. Наши вот эти некошерные мысли и тогда выходит из сердца. Поэтому вначале я понимаю или не понимаю, беру заповеди и начинаю их применять. То есть вот что такое обрезание. Я начинаю заповеди применять в своей земной жизни. Понимаю или нет. И когда Бог видит, что у тебя есть желание, жить согласно Слову. Тогда Он начинает, чтобы вот эти желания, которые исходили из сердца, Он начинает обрезать. И тогда из моего сердца уже не выходят эти грязные желания и полностью, которые выходили вчера и третьего дня. Вот что такое обрезание. Они говорят, обрезание говорит, очень на вот этом земном уровне. Как я должен жить среди людей, на работе, везде. Вот об этом это говорит. И когда я Покоряясь истине. Тогда Бог начинает обрезать мысли. Это больно, это неприятно. Естественно, потому что у нас столько твердынь, столько всего, столько наших желаний, что вау, их очень много у нас. Но если мы не покоримся Слову Божьему, ничего не получится. Тогда Бог не может добраться до твоего сердца он не доберется никак, если ты не начнешь вот с такого, самых вот таких материальных дел, подчиняя свое тело, дух, душу и тело Слову Божьему. Только потом уже Бог может добираться до твоего сердца. Но начинать на самого мало. Слово все прописано. Знаете, там они говорят, Господь, ну где ты спрятался, я тебя хочу увидеть, я тебе хочу поговорить с тобой, я тебя и то, и то и то, я много, и даже говорят, и такие очень. Слушай, это как знаешь, мне пришел такой прообраз, но ну вот возлюбленная, да, любит своего возлюбленного. А он ушел допустим, да, и оставил письмо. Вот это письменно, понимаете? И мы где-то хотим видеть Бога, увидим, он говорит, так вот письмо мое к тебе. Начни его читать. И там ты все увидишь, и у меня увидишь, и услышишь меня. И не будешь задавать таких глупых вопросов. Где ты был? А я в письме вот в этом. Это же мое письмо, любящее письмо к тебе. Потому что ты мое дитя. Но мы, слава Божие, не открываем, а где-то хотим услышать Бога. А оно ну, а ну все здесь, а Он весь здесь. И вот когда ты начинаешь погружаться, когда ты начинаешь эти буквы, эти сосуды заполнять Духом Святым, через тебя Бог их тогда ты видишь Отца, ты видишь... Его сущность, ты видишь, что он хочет осуществить на этой земле, тогда ты не будешь противиться ему. Наоборот, ты будешь помогать Отцу осуществить тот план, в первую очередь, естественно, по отношению к Израилю, и, конечно же, и мне, и всем нам. И тогда вот эта полнота благословения, она придет. Понимаете? И тогда была полнота благословения, она посетит нас. Вот именно так, вот это, то, что Бог хочет. Понимаете? Это очень важно. И тогда мы вместе с Израилем действительно будем делать дела, те, которые Бог хочет, чтобы мы делали. Чтобы не были активными какими-то, ну активными. И не боялись нести это слово в начале иудеи в равной степени всем остальным. Это очень важно. Аминь.